На сегодняшний день мною дано распоряжение за счет милиции, все мероприятия, связанные с ритуальными услугами, по проведению похорон, а также мероприятия, связанные с лечением потерпевших, находящихся в районной больнице, значит, на себя возьмут органы внутренних дел все обеспечение по данным мероприятиям. Значит, сегодня мы ждем выводы судебно-медицинской судебно экспертизы. У водителя автомобиля Kia были взяты пробы крови и мочи. Вот экспертиза проводится. По окончании этой экспертизы можно будет сказать точно, в каком состоянии он находился на, на момент совершения аварии. Рассматривается вопрос об увольнении пяти работников милиции. Вот, снято с должности три руководителя, всего привлечено к ответственности 12 человек. Значит, основная причина принятия таких мер это выводы сделаны комиссией, выводы сделаны сотрудникам по моему распоряжению. Выводы связаны с недостаточной работой воспитательной, недостаточным контролем за организацией службы, вот и что является одной из причин подобных нарушений транспортной дисциплины и других. И есть другие причины и другие нарушения в данном управлении, вернее, в данном городском управлении. Он не был при исполнении. Вот Прокуратурой Арбузинского района внесено в ЕРДР возбуждено дело по статье часть 3 286 нарушение правил безопасности дорожного движения, если они повлекли смерть нескольких, нескольких лиц. И санкция предусматривает на сегодняшний день наказание в виде лишения свободы на срок от 5 до 10 лет. В тому, що загинуло все-таки три дорослих людини і дитина, яка не народилася. Реакція МВС, міністра особиста, жорстка. в такому випадку треба розібратись і для цього приїхала комісія з МВС, щоб повністю розставити всі акценти в цій справі. Тому що ви задаєте питання, чому багато наказали. Якби не наказали, задали питання, питання, чому мало наказали. Питання не в тому, що не від кількості, а кожен, хто причетний до цього, або в контролі роботи, або в організації виховної роботи, всі вони знайшли своє відображення у цьому дисциплінарному наказі. А резонанс, ну, скажімо так, як можна пояснити родичам близьких, що загинули Чому це сталося? А коли це сталося з працівником міліції, а зараз з приходом міністра Авакова Арсена Борисовича взяти жорсткий курс на наведення порядку і боротьба з порушеннями Від імені керівництва рідним і близьким наші співчуття виражаємо і, як вже сказав Віталій Васильович, надамо всю допомогу в організаціях похорон і в лікуванні промови. Сим избягват на такива накази, масови такива, при тях не дойдат